the motive of their fighting belongs to the leaders, but not to them. They have no motive. Как мы можем увидеть Рудру в тех людях, которые на поле боя сражаются? И мы это видим через главнокомандующих, которые направляют их, которые являются их лидерами. Ну, да, он имел в виду, что армия, ну, люди, которые в армии находятся, они исполняют волю главнокомандующих, тех, которые... Я этого не расслышала. In the field of war, you know, in the field of war, you have the soldiers and also you have the commanders who lead the soldiers in the war. На поле боя мы имеем, есть солдаты, которые воюют, и главнокомандующий. But the motive for the war does not belong to these people. The motive belongs to the governments and those. Но мотив самой войны, он не является, ну, он не исходит из людей, которые находятся на поле боя, он идет от правительства. So therefore, because when we want to see them as forms of Rudra, that means it is not the motive. It is only those who are in the field, those who are using the vehicles and the charioting. Chariot is only a symbol. Now, today it is not chariot, it may be jeep or it may be truck, whatever it may be, but chariot is a symbol. Но в этом случае Рудра проявлен в тех людях, которые находятся на поле боя. Вот, поэтому тут и сказано, что это колесничие. Да, то есть получается, что тут Рудра виден в тех людях, которые находятся на поле боя. Suppose in a country, a group of terrorists are attacking the civilian people, the normal people. Например, в какой-то стране группа террористов нападает на мирных людей. So then the army, the soldiers and the commanders of the country, they will fight against these terrorists to protect the people. Тогда армия и ее главнокомандующий будут сражаться с этими террористами, чтобы защитить людей. So this is a reference to these soldiers and the commanders. И вот эта мантра, она относится именно к этим людям, которые будут выходить и защищать, к людям, к солдатам и главнокомандующим, командирам армии. Then you may think that then what about the terrorists? They are also fighting. И что же тогда мы можем сказать про террористов, которые сражаются? But they are fighting not to protect law or protect somebody. They are fighting to fulfill their own personal motives. Но террористы, они не сражаются для того, чтобы защитить закон или воплотить закон. Они сражаются, исходя из своих личных мотивов. So therefore, the terrorists cannot be considered as soldiers or commanders. Поэтому террористы, они не могут рассматриваться как солдаты и как командиры. Yes, still they are also having the divine spark, but their consciousness is very low, it is completely emotion. Ну вот, they have personal motive that provokes their emotional level, and that is why they want to. Otherwise, you see, the difference is the terrorists try to kill the innocent people and common people. They try to kill them, whereas the
the soldiers or the armies, who fight with the terrorists, they are fighting to protect them from these people. So this difference is there. Вот сейчас как раз вот разговор о разнице между террористами и армией, которая защищает. То есть сторона террористов, они, используя свой личный мотив, нападают на людей, а солдаты и главнокомандующие, они защищают людей, невинных людей от террористов. То есть в этом большая разница. Also, for example, in every country you have some bandits who want to, some robbers, they want to steal everything, rob. They go into villages and towns, and then they want to rob the money and all these things from people, and in that they can kill people also. Например, в каждой стране есть люди, которые бандиты, воры, которые хотят зайти в дом, забрать что-то ценное, деньги. Да, и также они могут убивать людей. They also use weapons. Они также используют оружие. But that you cannot consider as a war, fighting in a war. Но это не расценивается как борьба на поле боя. They cannot be called soldiers. Они не могут быть названы солдатами. They are only robbers. Они всего-навсего грабители. And then the next mantra. Теперь следующая мантра. Okay, you are too late. No, you are late. So she will do it. You must come first. You are late. Because you are a little bit sleepy, therefore you are late. So don't sleep, be alert. Говорит, не спи, говорит, будь на чеку. So Namah Shuraya cha avabhindate cha. Namah Suraya cha abhindane cha. So Shura, Shuraha means a valorous person. Yes. Shuraha means a valorous person, who has valor, who has good power. Valor. Valor. Сильный, физически сильный, что вообще strong. Доблестный. Ага. В общем, сураха означает доблестный человек. So Namaha Shuraya means salutation to Rudra, who is in the form of a valorous person. Намаха Сурайча относится, это приветствие Рудре, который находится в доблестном человеке.
And then avabhinda, in this the root word is bhid. В слове абабхинда корень бхит. Bhid means to break. Бхит означает разбить, разорвать что-то, разрушить. So avabhinda means to break open, that is avabhinda. Авабхинда означает разбить, что-то разорвать. So this is also a reference in the you see in the war, the armies, they make certain type of formations. So they want to make certain formation by which they can be stronger to move and to withstand the enemies. So such formations. So avabhinda means the one who can break such formation. На поле боя армию формируют таким образом, чтобы она могла противостоять противнику. Так, группируют армию. И в этом случае авабхинда означает того, кто может это формирование и построение армии разбить. In the earlier times, раньше, в древние времена, when the soldiers were fighting with weapons like swords and the axes and all these different weapons, когда солдаты воевали с помощью мечей и топоров, таких более древних способов, the armies were formed into different types of formations. There are many types of formations. Армия была сформирована в различные формации. То есть они знали, видно, как это делать, они формировали определенным образом армию. So such formation in Sanskrit it is called vyuha. И вот такой вот, уже подсказывают, строй армии — это вьюха. So when you read Mahabharata, for example, you find there in the war, one day they made formation of a lotus. So they make the army in the form of a lotus. Например, если мы почитаем или посмотрим Махабхарату, то там говорится о том, что, например, в один день армия была сформирована в форме лотоса. And sometimes they make the formation of an eagle. А в другой раз армия была в форме орла. And sometimes they make a formation of a snake. А иногда она могла быть в форме змеи. So like this, they used to make so many types of formations to face the army of the enemies. То есть таким образом они, благодаря этим формированиям, они встречали армию противника в разных видах. To break the formation of the enemies, they used to make their own formation like this. Для того, чтобы разбить строй армии противника, они создают свои собственные строи. So those who can break the formations of the enemies, so they are called avabhinda, and Rudra in the form of these persons. И в этой мантре Рудра находится в форме того, кто способен вот эту формацию строить противника разбить.
So we pass on to the next one. Передвигаемся к следующей мантре. So Namaha Varminecha Varudhinecha. Намаха Варминеча Варудхинеча. Varma means the shield which they wear in a war to protect themselves. They wear a shield, and the shield which is made by metal is called varma. Варма означает доспехи, которые носят воины, которые сделаны из металла. Доспехи. It is also called armor. In English. На английском armor. Armor. So those who wear this metallic shield or armor around them, those are called that person is called Varma. So Varmine means for those who wear such shield. So salutation to Rudra, who is in the form of those persons who wear such protective metallic shield. В этой мантре мы можем видеть приветствие Рудре тому человеку, воину, который носит доспехи на себе, вокруг себя доспехи одевает. Generally, the metallic shield is used to cover this part of the body. В целом доспехи носятся для того, чтобы металлические доспехи одеваются для того, чтобы закрыть верхнюю часть тела. So that when the enemies shoot arrow, the arrow cannot pierce into it. Therefore, this metallic shield to protect the heart and these parts of the body. Когда враг стреляет из лука, доспехи защищают тело, органы, сердце от ран. Next one is Varudha. Varudha means this is also the shield, but it is not made of metal, but it is the shield made by the skin of the animals. Следующее слово варудха, оно тоже означает защиту тела, доспехи, но эти доспехи сделаны из кожи зверей. Like, for example, the leather. Вот кожа. So this shield made by the skin of some special strong animals, that is, this shield is used to protect the hands and legs. So they wear this to the hands and legs. Эта часть, такие доспехи из кожи, они сделаны для того, чтобы защитить руки и ноги воина.
So salutations to Rudra, who is wearing a metallic shield for his protection, and salutations to Rudra, who is wearing the shield made of the leather and animal skin. So in all these people, you have to see the form of Rudra only. И эта мантра приветствует Рудру в тех людях, которые носят металлические доспехи и также доспехи, сделанные из кожи. So the next one, Namaha Bilmine cha. Kavachine cha. Следующая мантра Намаха Бильминеча Кавачинеча. In Sanskrit, Bila means hole. На санскрите била означает отверстие, дырка. So here it is a reference to the protective cover which you wear to your head, and this contains holes because if completely it is closed you cannot see anything. So so it's have holes for your eyes and holes here to breathe. So like helmet in the modern times, what you wear helmet like this. So this is the reference. Bila means hole. So the protection having holes which is used for the head. So those who wear this are called bilmine. Bilminecha. В общем, начиная с корня этого слова, получается, что билминеча относится к человеку, который носит защитный шлем на голове. И вот в этом шлеме есть вот эти отверстия для глаз, чтобы он мог видеть и дышать. Человек, приветствие Рудре в том человеке, который носит шлем, защиту. So there are so many bilmine now because most of the people we have to wear helmet to protect our head. И очень много таких людей, которые носят шлемы сейчас для того, чтобы защитить. Много разных вариантов даже для защиты. And kavachine, here the word is kavacha. Слово кавача во втором слове мантры. Generally, because kavacha also denotes a protection, a shield. So, Varma is also a protection or a shield. Varudhi also is a protection of shield. And Kavacha is also protection of shield. But then what is the type of shield we have to know? Кавача тоже относится к способу защиты, к доспехам, как мы рассматривали в предыдущих двух вариантах, но есть отличия. But here this Kavacha denotes the field which is not, the shield which is not made of some physical substance. Кавача означает защиту, которая не сделана из какого-то материального, из материи, нематериальная защита. So it is a protective shield which you make by the power of certain mantra.
Это защита, которая создается силой определенной мантры. Like Narayana Kavacha. There is one such Kavacha, which is Narayana Kavacha. Один из видов кавача, защиты Нараяна Кавача. So this is using the mantra Om Namo Narayanaya. There is mantra. This mantra is there. Используя мантру Ом Намо Нараяна, So when you use this mantra and meditate upon the Lord Narayana, who is the Lord of the universe, and meditate that you are completely protected by the shield, by the power of the Narayana. Когда мы произносим эту мантру, мы медитируем на Бога Нараяну, тогда мы оказываемся полностью защищены им с помощью этой мантры. So that is what is called Narayana Kavacha. Это то, что называется Нараяна Кавача. So it is not a material shield which you can wear immediately. You have to, for this, you have to practice this. You have to be in spiritual practice. You have to practice this mantra, and you must practice how to connect yourself to the Lord consciousness. Then you have this power. И это не является какой-то материальной защитой, материальными доспехами. Вот эта защита приобретается при постоянной практике вот этой мантры. И тогда мы можем себя защитить с ее помощью. So this shield of protection, this kavacha is more powerful than the physical shields. И вот эта форма защиты нематериальная, она намного более сильная, чем материальные доспехи. Because this will empower you in such a manner that you cannot be overpowered by your enemy. Потому что человеку приходит такая сила, что он не может быть поражен ни одним из его противников. Такая защита приходит к нему. This is also when you read this or when you see this in some movies or something which are produced, it is also not properly understood. This one can use this kavacha only when he does not consider the other person as enemy. In his mind there is no enmity. He is only connected with the Lord consciousness. То, как мы видим использование этой мантры в фильмах, оно не совсем правильное, потому что эта мантра будет действовать как защита только тогда, когда мы не воспринимаем другого человека как врага, а все видим как сознание Бога. So then any sort of weapon used by the enemy will not do any harm to such a person who has this kavacha. И какое бы сильное ни было бы оружие у противника, оно не будет действовать на того, кто умеет защищаться этой мантрой. Yes, Prahlada is like that.